с точки зрения педиатра-пульмонолога, значит, я хочу буквально два слова. Во-первых, я в восторге от всех препаратов Artlife. Значит, кашель, как говорят наши дети, задолбало. Выходит, вы знаете, мы месяц кашляем, 2 месяца кашляем, полгода кашляем, 3 дня кашляем. И вот этот первый такой анамнестический, значит, мы начинаем спрашивать, сухой кашель, влажный кашель, утром вы кашляете, ночью кашляете, как долго, чем лечились. И вот с точки зрения врача-пульмонолога на приеме у нас этот кашель мы начинаем разделять на определенные этиологические факторы. Сразу некоторые выясняются, кашляет больше ночью. Лаборатории, которые очень хорошо делают анализ кала на яйцах листов. Значит, если все это отрицательное, нет субфебрильной температуры, нет особых жалоб, ребенок у вас скачет на приеме и очень радуется, вот, но в то же время он вот такой вот, излишняя активность, вот, то вы можете спокойно назначать антиглинитные комплексы, которые включают в себя артемизин и включают оксфальтер. Ну, я такой разработал, причем длительный, в течение 10 дней принимается оксфальтер, потом артемизин, потом опять оксфальтер, потом артемизин. Значит, с точки зрения доступности, разрешения, токсичности для детей, я могу гарантировать, посмотрели, что ни один препарат Artlife не является токсичным для детей. Поэтому можно по всем параметрам, я сегодня чисто пульмонологически, назначать эти препараты. Так, этиологию нашли в листы. Кашляют дети, субфебрильная температура, заложенная снуса. Я в более выгодном положении по сравнению с моими коллегами и другими. Почему у нас очень хорошая вирусологическая лаборатория и хорошая патолаборатория. Значит, вирусология делается за 2 дня. За 2 дня делаем мазок из носа, и там букет вирусов. Или нет букета вирусов. Когда есть букет вирусов, и ребенок, собственно, сухой кашель, затеком, персистирующая инфекция, аденовирусная, парагриппозная, назначаем препараты артлайфовские. Себя очень хорошо зарекомендовал аллерголог. Субфебрильная температура длительная и глоксин. Доказано, что вирус носоглотки, парагрипп, аденовирус сидит до 6 месяцев. И иглоксин чудесно идет. Детям и взрослым, детям назначаю я с 3 лет. До года не рискую, хотя есть рекомендации, есть научные рекомендации, есть в журналах рекомендации в том, что можно назначать в разведениях 1 к 4, разводя эту капсулу и детям. Чем мне нравится, чем на данном этапе персифен себя вышел на первый этап. Значит, я провел небольшое такое научное исследование в стенах нашего отделения. Я всем моим врачам, и себе в том числе, раздал персифен, и мы его принимали в течение 3 месяцев в начале, а я его сейчас принимаю уже 3-й год, по 6 месяцев. Почему? Потому что мы же сидим все время в инфекционном поле таком. Потом я персифен раздал преподавателям. Преподаватели что же болеют? Преподаватели своим детям и детям тех классов переполненных, которые болеют сразу 1 сентября была же эпидемия. И в тех классах, в которых мы давали персифен, это уже не в этом году, он четко доказал противовирусную сопротивляемость. Это не лечение противовирусное, хотя его и назначают как противовирусный препарат. Но у нас есть аверол, у нас есть взвары для детей, кошачий коготок, то они работают очень хорошо. Вот. Поэтому персифен это вот такой препарат, на котором я акцентирую внимание. Его рекомендую сейчас и местно, и для промывания. У меня такого опыта нет, я только докладываю вам свой опыт. И при приеме еще, когда ребенок приходит и спрашивает, вот у меня сейчас буквально вчера приходил ребенок, который кашляет, коклюшеподобный кашель, он спит вот одним кускотом. Да. Значит, анамнез дает возможность, если ребенок в уборках, вот тоже педиатры не дает соврать, сейчас собирали листья на уроках труда. У меня эпидемия была кашляющих детей, которые пришли ко мне на прием. Вот.
Значит, листья, которые собирают осенью, и это каждый год повторяется из года в год, в них находятся бактерии, в них находятся грибы. Это очень мощные аллергостимулирующие препараты для тех детей, у которых есть наследственность, и которые одни предрасположены, а другие не предрасположены. И те люди, те дети, у которых есть генетическая предрасположенность, прервать предрасположенность того или иного ребенка к аллергическим заболеваниям, очень хорошо работают противоаллергические комплексы, в частности клеревит. Я его постоянно включаю в практику противоаллергическую, для того, чтобы снизить риск или убрать, или снизить риск все-таки назначения патентованных фармакологических препаратов. И я вам скажу, что если ребенок уже свыше 6-летнего возраста, ему назначают двойной дозе при аллергическом каком-то кризе клеревит, он себя очень хорошо рекомендует, представляет себя. Мало того, точно так же, как мои коллеги-педиатры сегодня говорили, те наши пациенты, их уже, слава богу, за 12 лет накопилось много, зная, что такое ArtLife, то они уже и к тебе и приходят, и знают, что вы пожалуйста, мне персифен, вы, пожалуйста, клеревит, а остальные препараты сейчас я вам скажу дальше. Значит, и если ребенок с кашлем и хроник уже с бронхиальной астмой, значит, вы знаете, что ему нужно назначить. Во-первых, понятно, что все противоаллергические, если аллергия четкая на домашние пыльные, на животных, все это убрать. Но комплекс обязательно улучшающий микрофлору кишечника из препаратов ArtLife, клеревит курсами до месяца с небольшим перерывом, и таких курсов может быть 3 или 4 в году. Промывание носа обычными солевыми растворами, закапывание препаратов в нос серебра тоже дает возможность. Единственное, что мы его не разводим. Они очень хорошо ликвидируются закапыванием. Я 6 лет собственно цельным раствором мы закапываем 3-4 раза в день. Что еще там входит в состав пантенол? Пантенол – это ранозаживляющий. Если есть раздражение задней стенки глотки, мало того, мы делали посевы, и препараты серебра, они очень хорошо убирают это первичное носительство, гиперносительство стафилококковой инфекции и других возбудителей инфекции. Теперь приходит к вам уже больной с температурой, с кашлем, с влажным, с хрипами. Не обязательно хрипы, это я уже всегда рассказываю, потому что кашляет, сколько ребенок кашляет, 5 дней, сколько кашляет, 10, лечились антибиотиками. 3 месяца, вы рентген хоть раз делали, не делают рентген, потом смотрим на рентгене какие-то инфильтративные изменения, и этому ребенку, и взрослому тоже, взрослых я смотрю, нужна антибактериальная терапия. Он лечился и широкого спектра, и узкого спектра, и внутримышечно. Пришел к вам ребенок или взрослый, и ты думаешь, что с ним делать. Значит, 2 случая, буквально просто расскажу. Ребенок с муковисцидозом. Значит, девочка 9 лет, которая в условиях столицы Украины до 9 лет не диагностирован был муковисцидоз. Кашляет, слава богу, не тяжелая форма, смешанная форма, кишечная и легочная. Но пришла она, у нее там дисфункция кишечника, с такой печенью, но очень заботливая мама, семья, и она как-то выживала в этих условиях. Когда я посмотрел формирующиеся барабанные палочки гнойного мокрота, я послал ее на потовую пробу, высокие цифры хлоридов пота, а при муковисцидозе, при обострении, почти постоянно нужна антибактериальная терапия. И ребенок получил массу, и тут у меня цитразин, чего в начале доклада звучал цитразин, потому что я от него действительно в восторге. А он, 2 года мы, наверное, пользуемся. И я назначил цитразин и в детской дозе. 9 лет по одной таблетке, там 1 раз, но я ее назначил 3 раза, учитывая ее патологию. И вы знаете, через 10 дней
у нее гнойная мокрота ушла, и теперь мама знает. Она говорит, вы мне вот эти голубенькие таблетки, пусть они у меня будут. Вот, при всем остальной комплексной терапии, при ферментотерапии, кстати, ферменты тоже Артлайф она полюбила, потому что здесь нужно варьировать, и ребенок держится. Второй мальчик, буквально у меня на днях выписался, 2 года назад он поступил ко мне, ему сейчас 17 лет, с пороком развития легких, двусторонними гипоплазией легких и бронхоэктазами. Бронхоэктазы, для тех, кто не медики, расширение бронхов, выделения. Время от времени идут обострения. И вот этот мальчик, когда он приезжает ко мне в комплекс, там, я даю терапии всякой, на цитразине, идет очень хорошо, взрослый парень, когда обострение и взрослые, то можно до 4 таблеток в день. Практически. Да, всегда родители грамотные и, конечно, врачи помнят об этом. Проблемы дисбактериоза абсолютно нет. Нет дисбактериоза. И поэтому цитразин нужно давать долго, длительно. И что самое интересное, сначала антибиотик, теперь, когда возникает обострение вирусных заболеваний и уже лечить перелеченный и противовирусный препарат, он действует как противовирусный препарат. Поэтому как такой комплекс для лечения затяжных форм бронхолегочных заболеваний, гнойных форм. И еще просто по цитразину еще я хочу сказать, просто у меня под наблюдением дети, а у мамы очень тяжелая мочекаменная болезнь. И вот она приходит, там коралловые камни, это не тема моего выступления, но препараты Артлайфа, фитопрепараты, в течение года по 3-4 месяца Иренсепт и Фиторен дали, я такого тоже не видел, и урологи говорят, как хорошо мы лечим. Вот эти кораллы, они, вот отросточки эти, они ушли. Конечно, коралловые камни, которые запаяны в лоханках, они не ушли, но состояние больной улучшилось, и тут она приходит ко мне, говорит, я лежу в стационаре, а у нее лейкоцитоз, все, то есть обострение мочекаменной болезни. Я говорю, знаете что, давайте дадим вот такой есть антибиотик. И дали в течение месяца цитразин, и у нее нормализовались показатели почечные. И еще один случай по цитразину. Женщина, у которой персистирующая герпес-инфекция, она проявляется в виде пузырей, в виде наполнения губ. Она противовирусную терапию, в том числе авирол, получала и было очень хорошо, и она ушла. Вот как сегодня говорили о том, что наши коллеги, что прерывать особо нельзя, поддерживающие терапии нужно делать. Она уехала в Майами со своим сыном, через 3 месяца приехала, и, конечно, в наших условиях она пришла, губы раздула, гнойники, и я ей дал цитразин, и дал ей авирол, и у нее буквально за неделю ушло. Но я думаю, что больше все-таки цитразин, потому что она по 4 таблетки приняла. То есть вот такой комплекс противовирусный и антибактериальный, он дал свой замечательный эффект. Пару слов об ункарине. Значит, ункарин, я им пользовался постоянно, пока с персифеном не начал работать. Вот. Значит, ункарин я назначаю тем, он более, если уже говорить у нас же иммунный комплекс, это супершилд есть, Рудвитол есть, Рудвитолом работал, и с ункарином очень хорошо работалось, но я теперь назначаю после достоверного анализа иммунограммы. Но иммунограмма не полностью, вот у нас в стенах нет же денег, и делают иммуноглобулины. Вот. И когда есть диск иммуноглобулины МИА, когда иммуноглобулины бывает зашкаливают, это значит уже идет на пределе определенным образом иммунная система. Значит, тогда нужно не иммунотропные препараты, а давать полиэтиологические препараты. Вот. А если низкие цифры, но не, когда низкие совсем цифры, и иммуноглобулин А, например, очень низкий, особенно иммуноглобулин М. А за слизистые отвечает, а М отвечает за противовирусную программу. Поэтому тогда ункарин работает очень хорошо. Ну, еще буквально 2 слова по герпес-инфекции. Я отдельно не касался ее, но это тут уже коллеги говорили очень хорошо.
Но, пожалуйста, помните, если есть доказанные этиологически герпес очень высокие цифры, это иммуноглобулины G, иммуноглобулин М это острый период, иммуноглобулины G. И кроме того, да, вот я еще хотел буквально акцентировать два слова, это очень важно в аспекте приема препаратов Арклая. Сейчас вот у нас кафедра иммунологии в Лор-институте, и она доказывает всемирные доказательства, что лечить снижение иммунитета нужно через те ворота, на уровне которых формируется иммунитет. То есть, я коротко скажу, если болеет горло, если лимфатические узлы, то препараты Арклая чудные, их через горло, через рот их нужно принимать. Если какие-то формируются более большие иммунодефицитные препараты, вы знаете, иммунодефицитное состояние, то кишечник же формирует. 80% есть же система кишечного иммуногенеза. То препараты, которые назначаются иммунные, то их через свечи. Ну, у нас тут таких нет, а вот для формирования, особенно детям, очень хорошо. Не в уколах, вот я еще раз подчеркиваю. Мы иммуноглобулин ввели, мы ввели проектом ребенку чихающему, кашляющему, с вирусемией, проектом циклофероны и все такое прочее. Дайте ему пероз, даже высыпьте тот же аверол,